Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Я помню тот трепет и то волнение, которое я испытал, когда дочь героя доверяет нашему музею и мне лично вот эту переписку, которой нет цены, которая позволяет увидеть душу героя, понять смысл его действий, увидеть тот подвиг, который совершил он в годы Великой Отечественной войны, и увидеть ту эпоху, то время, в которое жили, защищали наше Отечество, эти удивительные люди. Перед нами 181 письмо Ефима Дмитриевича. Это большое и умное произведение о войне, боевых товарищах, судьбах страны, о глубоких чувствах солдата и бесконечной любви к семье, родным и близким. Вот что пишет герой жене Юлии. «Я вернусь, в этом нет сомнений, а совет такой: сделай все, чтобы воспитать детей честными, правдивыми, развитыми и обязательно патриотами своей Родины, иначе жизнь бессмысленна, пуста. Нам нужны пламенные патриоты с горячим сердцем и светлым образом мысли. Такими должны быть наши дети. Я бы писал тебе каждый день с условием, что ты мои письма сохранила бы. Это был бы своеобразный дневник, который потом, после войны и нашей победы, очень бы пригодился. Желание героя рассказать о войне своим детям, потомкам, воплотились в издании книги «Пока в груди стучит сердце». Летит, летит по небу Клим усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день из журавлиной стаи, я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликаю. Дорогие марсианцы, вместе с вами горжусь прославленным земляком, героем Советского Союза Ефимом Дмитриевичем Гриценко. Будем же верны его памяти, подвигу, служить будем России так, как служил он, простой русский солдат, солдат-победитель. С огромным уважением, автор.